Ми відкриємо меморіальну дошку, яка присвячена всім тим воякам Чернігівщини, які загинули на Східному фронті, захищаючи незалежність нашої держави. перешла в десятый класс. Ты бы мама, Ольгу гости к нам почаще позвала. И скажи ей, что вернусь я, чтобы она меня ждала. Мы завтра будем садковать это место. Мы пришли в место, мы спокойные, мы веселые. У нас квіти, у нас в руках пропори, у нас з нами діти гуляють. Тому що тут не, не годують гради, тут не бухают ми мины, тут нет пострелов. Не потому, что эти все там на сходе все остановили и Сегодня ровно две недели, как героически погиб мой сын Владимир, моя звездочка. Мое счастье, моя любовь, все мои силы, вся моя молодость, в которую я в него вложила. Он хотел остановить грады, чтобы они сюда не пришли. Он говорил, мама, ты даже не знаешь, какой это ад. Он попытался, и теперь его нету. Пожалуйста, большая просьба, не забывайте их, помните. Пока вы о них помните, до тех пор они с нами, они живы. Запомним эти имена. Страну, как мать, свою, и не забудет их страна.